Нещодавно заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Андрій Маченков провів особистий прийом громадян у кабінеті голови Ізюмської райони державної адміністрації. Під час особистого прийому мешканці Ізюмщини зверталися до заступника губернатора головним чином з питаннями, пов'язаними з розвитком промисловості в регіоні, а також впровадженням інноваційних проєктів на всіх регіональних рівнях. кам заявниками питания, заступник губернатора взяв на особыстый контроль. Цель моего визита она определена распределение функциональных обязанностей и вопрос курирования города Изюма, Изюмского района. От Харьковской областной администрации входят мои прямые функциональные обязанности. Есть вопросы, которые касаются города Изюм, есть вопросы, которые касаются Изюмского района, есть вопросы, которые как бы, являются общими. Вот то, что мы сегодня обсуждали, это вопросы, связанные с обеспечением транспортной доступности для населения, связи, почты. А есть вопросы специфические, которые больше касаются, например, города Зюм, потому что на территории его вот три градообразующих предприятия, каждый из которых работает не, не ритмично. Естественно, Вопрос этот не может не беспокоить ни центральную власть, ни Харьковскую областную администрацию, ни мэрию и не администрацию. У нас достигнуты договоренности с соответствующими органами управлениями, которые находятся в Киеве этих предприятий о том, что выработать общую политику по каждому из предприятий и в общем по этому кусту, особенно в контексте того, что город Изюм имеет статус депрессивного территории и как бы так сказать, многого удалось сделать для, для поддержки именно развития промышленности. Потому что сам, само принятие такого статуса это дает возможность для дополнительного финансирования э, проектов, которые бы дали возможность нового ну, кислорода для города, то, что ему нужно, необходимо. Ну и вопрос, связанный, какая перспектива трех этих заводов будет, тоже очень важным. Поэтому мы проводим сегодня прием граждан, мы беседуем с руководителями района и мэрии и будем сегодня встречаться с руководителями этих предприятий. Я свой визит подчинил, так сказать, больше вопросам концептуальным, поэтому удается находить достаточно быстрые вопросы по ряду таких неузких вопросов. Поэтому и посещение Изюмского района, и посещение города Изюм, и посещение предприятий. В дальнейшем планировать деятельность будем по отдельным кустовым таким проблемам, которые будем отдельно приезжать. И я буду брать с собой специалистов, и мы будем достаточно быстро, я надеюсь, решать те проблемы, которые накапливаются на, на территорию. Посещать, я думаю, минимум буду один раз в месяц, минимум. Я думаю, два и три.